И всем хай, ребятки, с вами я Пирожок с играми. И сегодня я покажу вам, как сделать вот такой вот огромный костер. Он может очень хорошо убивать, подкидывать на 1000 километров и так далее. Ну, может кому-то понадобится, я не знаю. Так что начнем. С самого начала просто берем огнеметы. Сколько вам нужно? Я всегда... Точнее, я когда только это сделал, я взял 3. Так, теперь я его поднимаю. Закидываю так под землю и нажимаю Тойджу. Так, стоп. Я кое-что забыл сделать. Так, замораживаем его и закидываем вот так вот. Все, теперь, ага, Тойджу стоит. Теперь у нас получился маленький огонь. С другими тоже так же делаем. Ставим так. Тойджу. И фриз. Все. Второй готов. А теперь тоже так же сделаем с третьим. Фриз. Тойджу. И теперь все. Теперь у нас получается такая штучка. Теперь берем. В новом обновлении появились механизмы. Так что берем вот этих 2 штучки и делаем вот так вот. Так вот, например. Фриз. Теперь активируем его. Перестаем его настраивать размер. И так вот, так вот, так вот, так вот и... Так, нужно немного его повыше. Так, немного пониже. И второй тоже увеличиваем по вашему вкусу. Так, второй я, например, хочу, чтобы он был так, тоже таким большим. Вот. Немного больше, чтобы больше огонь был. Теперь фриз. Перестаем настраивать. И теперь просто берем. Снова переворачиваем. И ставим. Ну, теперь Activate. Так, я, наверное, один из этих отключил. О, огонь готов. И теперь, например, такие мелончики. Не, ну, конечно, это я немного накосячил тут, а огонь вот этот немного, ну, короче, вы сделаете так. Так, сейчас поправить нужно. Вот так вот. Не, немного ниже, потому что этот верхушка огня. О, такой будет у нас огонь. И типа мелончик такой. Ой, так, что тут не прикасаться? И от мелончика ничего не осталось. Опа. И от них ничего не остается. С яблоком тоже самое. Типа кидают такую бомбу, а она взлетает такая. Я взлетаю. Такую ядерную бомбу теперь сюда. Пофиг. Да, конечно, эти штуки что-то перестают работать, от ядерки. А нет, сработало. Второй бубух. Третий. Ну и все то же самое. Огонь есть. Такие, можно там штуки делать разные. Может даже понадобится для какого-то эксперимента. Сначала я хотел сделать лаву, но получился такой прикольный огонь. Такой огнетушителем. Думаете его потушить, а он не тушится. Эти потушат его тушат. А мне вот это интересно. Вообще огнетушитель работает как огнетушитель, а? Да, работает. А то я никогда не проверял.
Вот это мне интересно, что быстрее это удалить. Давайте поставим две эти металлические штучки и давайте посмотрим. Теперь кладем вот эту, ждем немного. Все, достаем, она полностью горит. Ладно, она уже залетела. Ну окей, давайте сейчас тогда это нагреем. И огнеметом. Да, довольно хорошо. Ладно, ребята, я не думаю, что многие знают. Я думаю, что это знает почти каждый, но я все-таки вам покажу. Что будет, типа, смотрите, сейчас накидываем эти чайные боксики, вот, в воду. Берем карту с водой, берем чай, ну, вот тейбокс. Кидаем как можно больше. И теперь просто его, как бы сказать, и вода становится чаем. Такая же самая механика, только это чай. Можно его еще больше сделать, и тогда я делаю так, чтобы оно вообще было полностью чаем. А это оно только становится так чаем-то. Ну ладно, ребята, всем спасибо за просмотр, всем пока-пока. Да, конечно, сохранил, но не очень получилось, я удалю. Всем пока-пока.